Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Сегодня у меня видео о раскрашенном за ноябрь. Кому интересно, оставайтесь со мной. Приятного вам просмотра. Сразу скажу, что в основном это для тех, кто впервые на моем канале. Я теперь на раскрашивание отвожу 2 недели на каждый месяц. За это время я раскрашиваю, снимаю хобби-влоги на весь месяц, загружаю, подписываю и снимаю на следующий месяц. Ну, на данный момент мне так удобно, потому что, да, как бы в связи со всеми событиями на ютубе, да и не только на ютубе, вы поняли о чем, конечно же, приходится, ну не то, что приходится, у меня как бы, я работаю на себя, работаю в свое удовольствие, ну и, соответственно, сейчас на какую-то вот работу в удовольствие в других аспектах, да, нужно побольше времени, поэтому, но канал никак не должен страдать, поэтому я для себя выработала вот что-то подобное. К слову сказать, сейчас вообще сегодня 9 ноября, и я уже готова отснять видео о раскрашенном и приступить к съемкам на декабрь. Первые декабрьские видео выйдут с осенним декором, ну а что будет потом, я не знаю. Наверное, буду для видео менять декор на зимний, ну а после съемок снова ставить осенний. Потому что хочется еще насладиться всякими тыковками, листочками и тому подобной тематикой. Ну что ж, давайте приступим к просмотру раскрашенного. Ну и если есть такие люди, которые не любят осень, то, наверное, могу поздравить вас с окончанием календарной осени, потому что вы увидите данный видосик именно в конце месяца, как и положено. Что касается меня, я полюбила теперь все времена года. Раньше зиму не любила, но теперь я только погодные перекосы не люблю. Это когда очень жарко летом, прям очень жарко, или супер холодно зимой. Но, слава богу, такое бывает не постоянно. Ну что ж, давайте наконец приступим. Первое, что покажу, это Виктория Дорофеева «Тайны стихий. Земля и огонь». На мой взгляд, это максимально такая раскраска, подходящая на осенне-зимний период. Она уютная, вообще просто прекрасная, хотя здесь, мне кажется, есть картинки и на лето. В общем, в этот раз я раскрасила 2 иллюстрации, вот такую. Мне захотелось в этот раз грибы раскрасить в такой цветовой палитре, хотя я, честно скажу, доделывала иллюстрацию вчера, а у меня вообще вчера не было никаких сил, я прям еле-еле-еле. Раскрашивала я здесь карандашами Derwent Color Soft, и на фоне у меня сухая пастель Мунга. Вот. Ну, в общем, как получилось, так и получилось. И следующая иллюстрация, это, сейчас я ее найду, почему-то нет, нет, я просто, закладка есть, я ее не увидела. Это вот такая. Здесь раскрашивала мэджиками и из Fix Price, и кахенуровскими, ну и просто какими-то карандашами. Тут и Fix Price, и вот эта масляная пастель Пинтель, металлики, возможно, Берлинга. Ну, я уже не помню. Ну и где-то понемножку дорабатывала черным карандашом Prismacolor. За него спасибо Виолетте. И привет. Далее будет «Игра престолов». Здесь мы раскрашиваем вместе с Оксаной. Ссылка на канал Оксаны всегда в конечной заставке. Так что проходите, смотрите, подписывайтесь, ну и так далее. Ну, на момент съемки этого видео, то видео, где мы красим, еще не вышло, но вы уже его, конечно же, посмотрели вовремя. Дело в том, что мы раскрашиваем в данной раскраске ежегодно на свой ежегодный совместник «Зима близко». И в этот раз мы выбрали такую вот иллюстрацию. Ну, я уже, честно, даже не помню,
чем я раскрашивала. Ну, здесь точно карандаши, а здесь акварель. И вроде бы я дорабатывала карандашами, вроде бы нет, честно не помню. Изначально я даже как-то, ну, мне захотелось раскрасить акварелью, потому что, сами понимаете, иллюстрации односторонние, и, конечно же, хочется пораскрашивать акварелью, применить, особенно в кюветках, которые имеются. Но что-то я потом даже немножко подрастроилась, что начала акварелью, но по итогу я осталась очень довольна. Ну, просто приходилось в несколько подходов, то есть ждать, когда... Да, по-моему, я даже не дорабатывала карандашами, потому что я делала один слой, давала высыхать, потом следующий слой, вроде бы так. Ну, я просто не стала уж пересматривать свое видео. Ну, а так, если кому интересно, кто не видел, то в плейлисте «Хобби-совместник». Ну, мы иногда и зимой еще как бы возвращаемся к этой раскраске, но в целом это вот у нас идет под совместник «Зима близко». Он уже у нас 3-й раз подряд проходит. Ну, раскраска очень хорошая, она мне нравится, но и вроде бы я уже говорила, что нет таких работ, за которые как бы было стыдно. То есть, понятно, не шедевры, но на моем каком-то уровне вполне не стыдно показать, но я всякий раз боюсь приступать к данной раскраске. Так, следующее это от Creative Heaven, Autumn Scents. И здесь у меня раскрашена иллюстрация, которую мне выбрал любимый, когда я еще была в Питере. Ему понравилась вот эта иллюстрация, ну и вот я раскрасила. Опять же, так как здесь односторонние иллюстрации, я решила, что все-таки надо акварель в кюветках, которая везде протекает, использовать. Ну, кстати, протекло не так уж сильно. Тут я тоже в основном раскрашивала в несколько подходов, один слой давала высохнуть и наслаивала еще, потому что, ну, акварель у меня «Белые ночи», Vista Artista и Gamma, причем там несколько вариантов. Но все равно, знаете, как бы высыхает и становится бледнее, поэтому приходится для яркости наслаивать, ну и в принципе, чтобы получались переходы. Карандашами у меня раскрашено вот здесь, это Magic из Fix Price, потом вот здесь вот Berlinga Metallic, ну где-то немножко черным карандашом я дорабатывала Prismacolor, и, по-моему, вот здесь вот, причем это, походу же, наверное, ну, короче, я вот так раскрасила, как есть, так и есть. В целом я довольна, как получилось. И получила огромное удовольствие от процесса. Следующее это Мария Тролли в час заката. У Марии Тролли, как вы знаете, это, пожалуй, единственная моя любимая раскраска. Конечно, не вся рисовка мне нравится, некоторые меня подбешивают, но в целом здесь максимальное количество иллюстраций, которые мне нравятся. И в этом месяце я раскрасила вот такую иллюстрацию. Дело в том, что раньше я раскрашивала в разнобой, потом стала по порядку там заполнять пробелы, но в этом месяце я захотела вот именно эту раскрасить, она уже ближе к концу, но, к слову, когда-то у меня была раскрашена вот эта вот страничка, поэтому получился уже такой разворот. Здесь у меня Кохенуровский Magic, потом Blender от Magic, здесь, по-моему, эти дроинги, аутлайнеры, ну и какие-то карандаши, возможно, Брауберг арт, которые дарила Оксана, очень они классные, спасибо тебе. Здесь масляная пастель Pentel, тут корректор в виде точек, красный цвет это это мастер-класс карандаши. Серый я не помню какой, возможно, это полихромос, и лавандовый серовый это Derwent Color Soft. В общем, как-то так. Ну, и на фоне сухая пастель Мунга. Листочки я не помню, чем красила, наверное, тоже Брауберг арт. Далее расцветный час от Ханны Карлсон. Это мне Алла дарила. Ну, кстати, знаете, вот эти вот раскраски в старой еще, да, вот этой версии, в формате,
мне нравится значительно больше, хотя вот мне Алла дарила две, еще дневные грезы. И честно, они мне больше всего нравятся, потому что я сейчас присматриваюсь в Леонардо к другим вот стареньким раскраскам. Вроде бы все хорошо, но пока я не беру. Новые мне тоже нравятся. У меня, по-моему, 3. Но в целом вот эти две самые любимые. Здесь максимальное количество иллюстраций, которые мне прям нравятся очень-очень. В общем, на фоне здесь сухая пастель. Тут я использовала Derwent Drawing, Берлинга металлик. Вот здесь вот эти все камушки я раскрашивала серединку Derwent Color Soft, а по бокам Fix Price премиум, которые. Вот это блестки, луч, которые, конечно, тут и кольцевая лампа забивает. Вообще, конечно, очень красиво смотрится. И вот здесь вот у меня блесточки и гелевая ручка Crown. Тут пентель, которая двухцветная. В общем, вот так вот раскрашена. Достала свой блокнот, в котором я записываю раскрашенное, чтобы уже сверяться, потому что где-то у меня по нескольку иллюстраций сделано. Кстати говоря, вот я всегда записываю в этот блокнот, и в этом месяце я его закончила. Я его начала вести с июля 2019 года. И, в общем-то, сейчас я его закончила. У меня было 2 блокнота, когда я еще вела планы. Сюда я записывала именно все, что по плану. И был второй блокнот, куда я раскрашивала то, что я сделала вне плана. Вот. Но в итоге, когда планы я снимать перестала, я решила все равно вести только этот блокнот, чтобы его закончить. Ну и, наверное, не знаю, заведу новый или возьму потом тот. Посмотрим. Под настроение. В общем, такая вот работа. Далее как раз таки дневные грезы Ханны Карлсон. Давайте покажу, что я раскрасила здесь. Во-первых, у меня вот такая иллюстрация. Я ее начала еще в Питере. В Питере, как вы помните, я здесь довольно много пораскрашивала с огромным удовольствием. И уже в конце перед отъездом, ну, на даче, да, перед отъездом я начала эту иллюстрацию, не успела сделать там, в Москве про нее забыла. Ну и в этом месяце я ее доделала. Фон у меня точно такой же, как здесь. Собственно, вот это я раскрашивала уже в Питере, точнее, еще в Питере. Вот здесь вот у меня Божья коровка была красным раскрашена, но я перед съемкой видео подумала, что это какое-то такое неуместное яркое пятно, и сверху закрасила еще охрой, чтобы было побледнее. Но потом я поняла, что все на самом деле уместно, потому что здесь темное пятно, тут яркое пятно, тут побледнее, такое светленькое, на фоне вот этой вот охры и всего такого, так что в целом все очень уместно и логично. Я вот сейчас поняла, что, наверное, ну, правильно делать так, как хочется, потому что какого-то идеального прям варианта на все времена нет. Я о том, что вот когда я составляла планы, да, я всегда ставила 30 раскрасок в планы на месяц, и плюс еще задействовала 20, а то и тоже 30 раскрасок вне плана. В итоге у меня получалось задействовать от 50 до 60 раскрасок, и соответственно, 50-60 работ у меня за месяц было сделано. Таким образом, я реально в своей коллекции, которая, конечно, не супер большая, но и не маленькая, да, там где-то, ну, 300 точно, а то и больше раскрасок имеется, я успевала задействовать довольно много раскрасок. Какие-то у меня переходят из месяца в месяц, но что-то я еще и старалась вот такое новенькое, да, для себя или забытое старенькое выдернуть с полки. В этом, конечно, был плюс. Сейчас, когда я планы не составляю, я уже не охватываю такое количество раскрасок. Это минус.
с одной стороны, но с другой стороны я могу нараскрашиваться в какой-то конкретно одной раскраске вдоволь, чего не было раньше. Так что вот как-то так. Ну, на тот момент мне был тот способ ближе, сейчас вот этот. А там посмотрим. Так, у меня за окном опять, по-моему, эта люлька ползет. Ой, какой кошмар. Ну, у нас фасады все делают. Так, это вот такая иллюстрация. Дальше. Дальше я раскрасила вот такой вот разворот. Но на самом деле изначально я не планировала раскрашивать разворот, я начала с этой странички. Ну, потому что, знаете, я придерживаюсь такого мнения, если у меня нет вдохновения на то, чтобы, знаете, полностью разворот раскрашивать, я лучше одну страничку раскрашу, в следующем месяце вторую. Я так думала здесь. Но раскрашивала вот это, думаю, ну, доделаю, раз уж взяла карандаш. Потом взяла акварель, стала раскрашивать, это акварель луч, стала раскрашивать домик. Ну, думаю, раз уж я достала акварель, ну, сделаю я уже и с этой стороны. Ну и, в общем, потом по этому же принципу я раскрасила вот крышу, это уже Берлинга металлик. А цветы вот у меня были здесь. Потом потихонечку в какие-то там минуты, когда я что-то на кухне делала, я вот здесь раскрасила. И вчера, когда я уже доделывала перед съемками видео то, что нужно было доделать, я посмотрела, у меня не раскрашена птичка, и вот тут вот листочки. И вот здесь. Ну, в общем-то, я поняла, что да, тогда я доделаю. Таким образом, у меня получился разворот. Единственное, что здесь нет фона. Фона нет, потому что я его пока не вижу. Но, как правило, если я не вижу фон, то мне нравится без фона. В данном же случае я вообще не могу определиться. Мне кажется, что фон здесь нужен, но тут такое расположение элементов, что я его пока не вижу, и опыт мне подсказывает, что не видишь фон, пока не делай. Вот когда увижу, тогда сделаю. Потому что иначе можно просто испортить, и будет весьма обидно. Так что как-то так. Далее идет раскраска также от Ханны Карлсон «Волшебные истории. Заколдованный лес». И здесь у меня также раскрашено несколько иллюстраций. Планировалось сделать только одну. Так, сейчас покажу, какую именно. Вот эту иллюстрацию я сделала в каких-то моментах акварельную подложку. Кстати, я во влоге, где вот это все раскрашивала, сказала, что на самом деле я что-то не вижу большой разницы в плане яркости, но поскольку вот эта страничка сделана без подложки еще давно, а эта с подложкой, то, знаете, разницу я, конечно, должна признать, заметила. И мне даже захотелось как-то немножко переделать эту иллюстрацию. Вот. Здесь у меня Берлинга металлик, сухая пастель Мунга, белая ручка, корректор, Derwent Drawing, Color Soft, Magic. Ну, в общем, разные на самом деле карандаши, разные материалы. Подложку я делала детской акварелью. Вот. И, вы знаете, я понимала, что у меня на фоне будет сухая пастель, поэтому я перед тем, как вот здесь начать уже раскрашивать все карандашами и пастелью, я решила, что сделаю-ка я подложку с обратной стороны, чтобы впоследствии проблем не было. Вот. Ну и думаю, потом как-нибудь, может быть, в следующем месяце раскрашу эту иллюстрацию. То есть я планировала ограничиться только подложкой. Но в итоге элемент за элементом
я здесь тоже раскрасила. На фоне также сухая пастель Мунго. Здесь поверх акварели всякие разные карандаши, я уже не помню какие. Раскрашивала, кажется, я за кадром. Здесь блестки луч такие, прям вот я их побольше наносила, чтобы они были выпуклые. Ну вот, как-то так. Гелевые ручки из Fix Price, наверное, с ультраблеском. Ну вот тоже получилось, прошу прощения, так весьма, казалось бы, неожиданно, но продвинуть раскраску хорошо. Правда, это еще не все. Потому что, когда я была в Питере, я попросила любимого выбрать мне какую-нибудь иллюстрацию. Он мне выбрал. Она мне, кстати, понравилась, но в этом месяце я сначала думала, ладно, оставлю на потом, но с другой стороны, я же его в моменте просила раскрасить. И так у меня там не хватило времени. Думаю, ну что я буду еще на месяц тут откладывать. В общем, в итоге он мне выбрал вот такую иллюстрацию. А здесь у меня, насколько я помню, акварельная подложка только на листиках, потому что они какие-то нереалистичные, и я подумала, что если нанести акварель, а потом карандаши, будет всяко лучше. Вот. А в основном я все здесь раскрашивала карандашами, тут и Лира Рембрандт, и, по-моему, Мэджики. Ну, в общем, разные. И еще вот, ну, вот здесь вот в плане побрякушек у меня гелевые ручки эти с ультраблеском из Fix Price, ну, Vista Artista карандаши, Дервенты и Drawing, и Colorsoft, ну и, конечно, сухая пастель Мунго. В общем, как-то так получилось. Вот это вот Magic из музея Ван Гога, но это тоже, по-моему, Кохенуровский. Мне нравится, вот посмотрите, как здесь я одежду раскрасила, и все-таки, казалось бы, на первый взгляд совершенно несочетаемые цвета, но насколько они круто сочетаются, потому что это вообще Magic, который просто отдельно от всех остальных стоит, он вообще безумно классный, это мне Ань, привет тебе и спасибо, из Амстердама, по-моему, привезла. Вот. Конечно, он потрясающий. Насчет довольна я этой иллюстрацией или нет, ну, как бы, знаете, так, средненько. Я не скажу, что плохо, не скажу, что прям идеально, потому что что-то меня вот тут вот, ну, не знаю, были у меня какие-то затруднения, поэтому, ну да ладно. Как есть, так и есть. А далее я наконец-то начала раскраску «Счастье – это Анастасис». Когда все покупали ее, я как-то обходила ее стороной. Потом я ее увидела на складе и тоже, по-моему, купила не сразу. Но там она стоила какие-то копейки. В итоге я смотрела, подумала, что ну, в целом она неплохая, поэтому можно взять. Хотя, если бы совсем она мне не понравилась, то брать бы я ее не стала даже за копейки. Она, наверное, мне кажется, может быть, рублей 40 стоила на складе. Ну, но в итоге я вот уже года два, наверное, 1,5-2 года она у меня лежит, я ее листаю, и подхода я к ней вообще не могу никакого найти. Но, видимо, пришло ее время, потому что у меня были моменты, я думала, вот я ее буду красить, а потом проходит время, настроение меняется, да и, знаете, за это время я изменилась. В общем, у меня есть раскраска тоже со склада, сейчас я ее покажу, если найду. Нашла раскраску, все-таки, несмотря на то, что я буду на стеллаже с раскрасками разбираться, потому что там бардак, все-таки какие-то элементы порядка сохранились, поэтому я ее нашла на той полке, где она и должна была быть. Это креативные техники раскрашивания, то есть тут даны раскраски, да, ну, иллюстрации и приведены примеры вот всякого рода штриховок и тому подобное. Я здесь, в принципе, что-то даже пробовала, мне так кажется, в этой технике сделать. Ну вот тут вот точки какие-то,
не знаю, больше, по-моему, здесь ничего я не раскрасила. Знаете, дело в том, что ну, я как-то смотрела и понимала, что я могу здесь и без штриховки раскрасить хорошо, но пока, знаете, не лежит душа, да и, по-моему, бумага тонковата. Но, кстати, хорошо, что все пронумеровано. Ну, так вот, технику-то эту я попробовала, но здесь она мне не зашла, и в других раскрасках я тоже ее особенно не вижу. А тут вот как раз я посмотрела и поняла, что идеальная эта раскраска под технику вот штриховки и тому подобное. И наконец-то я ее начала и даже 3 иллюстрации сделала. Более того, я хочу сказать, что раньше для меня отдыхалочкой служили узоры, раскраски по номерам, по точкам, потом даже спираллакс меня на даче в Питере затянул. Но мне все это уже надоело. А отдыхалочка всегда нужна, теперь для меня будет вот такое развлечение. В общем, я начала с этой иллюстрации. Как видите, здесь у меня раскрашено вот так вот, и сверху я нанесла сухую пастель. Ну, только лицо карандашом раскрасила немножко, ну и мне кажется, очень даже неплохо. Потом я тем же макаром раскрасила вот эту иллюстрацию, и кстати, сразу все стало разваливаться, расклеиваться, пришлось скотч использовать. И потом вот эту иллюстрацию. Ну вот, посмотрите, штриховка и вот подобная свободная техника здесь реально как бы вот самое то. Я думаю, что в этом стиле я и буду раскрашивать. Вот, Виолетта, огромное тебе спасибо за такие открыточки. Я их как раз таки использую в качестве закладок. Это вообще здорово. Так, ну и последнее... Ну или крайне. Это «Волшебный мир Средиземья» Толкина. Здесь мы каждый месяц раскрашиваем вместе с Оксаной по порядку. И в этом месяце у нас вот такая иллюстрация. Она еще не отстоялась на полке, потому что я только-только вот закончила акварелью фон. Здесь у меня Мэджики, Prismacolor, Derwent Color Soft, там, по-моему, Drawing, Berlingo Metallic, белая ручка. Я не знаю, короче, всего полно. Кахенур, эти, господи, манделузы. Всего полно. В общем, вот такая вот иллюстрация у меня получилась. Вот. Ну, а на следующий месяц, на декабрь, у нас уже вот это. Как видите, мы довольно много здесь раскрасили. Я, конечно, сегодня отмочила по полной программе. Я сняла видео, попрощалась с вами и стала его загружать. Но оказалось, что я не все вам показала. Ну что ж, давайте тогда продолжим. Забыла я вам показать круг жизни. Значит, я, честно говоря, уже забыла, что у меня здесь раскрашено. Так, раскрашена у меня вот такая иллюстрация. Ну, здесь фон сухой пастелью, и здесь тоже будет сухая пастель, и примерно в том же стиле. Честно скажу, что так, у меня там за окном вот это все безобразие делают. Извините. Короче говоря, фон сухой пастелью. Здесь вот, да всякие карандаши Derwent Color Soft. Вот. Использовала. Ну, не стала я прорисовывать все детали, честно. Это, ну, мне показалось, что я с удовольствием раскрашу, но не могла я это уже красить, потому что у Керби Розаноса было несколько разворотов с листочками, и там я с огромным удовольствием все раскрасила, а здесь вот, ну, никак, к сожалению. Так, здесь вроде бы все. Сейчас я посмотрю. Мне это отвлекает. Да, круг жизни, одна иллюстрация. Далее, я люблю раскрашивать фламинго. Виолет, спасибо огромное за подарок. И, как вы знаете, мы вместе с моей ученицей Дианой, ей 9 лет, мы раскрашивали вместе здесь.
И ссылка будет и в конечной заставке, может быть, если я не забуду, вот здесь вот ссылочка будет. Проходите, у нее тоже свой канал, ну, на момент съемок у нее там только одно видео, но я думаю, что либо пока уже сейчас, когда вы смотрите данный видосик, я думаю, там будет уже несколько, ну или обязательно будет, посмотрим. В общем, раскрасила я вот такую иллюстрацию, здесь еще Vista Artista с размытием, ну, что-то мы красили вместе, что-то пока там Диана какие-то другие дела делала, там домашние задания я раскрашивала. Вот. Вот эту иллюстрацию она мне выбрала. Мы красили вместе, она, правда, другую, а я вот эту. Но это ее выбор. Вот. Использовали мы брутфунеры, 120 штук. Следующая иллюстрация вот такая вот. Здесь сухая пастель Мунга, аутлайнеры и Берлинга металлик и еще какие-то гелевые ручки. Вот. Далее, что еще было раскрашено? Это, ну вот, арбузики такие, сухая пастель, Vista Artista с размытием. Да, но это еще не все. Я еще уже вместе с Дианой, у нас была одинаковая иллюстрация, вот такой фламинго раскрашен. Вроде бы я здесь показала все. 2, 3, 4, 5. Сейчас я сверюсь. Конечно, я молодец. Так. Да, 5 иллюстраций. Следующие удивительные животные. Здесь у меня... Так, что у меня тут? А здесь у меня раскрашена одна иллюстрация, такая вот. Карандаши, сухая пастель Мунга. И вот здесь вот пинтель, масляная пастель. Чай и кофе. На чьей стороне ты? Господи, что за безобразие. Так. Меня от этих звуков просто меня добивает это. Вот эта иллюстрация на фоне сухая пастель петербургская. Она, к сожалению, не очень пигментирована, но в целом мне нравится. Ну а тут Берлинга металлик, Magic и пастельные карандаши Берлинга. Тоже такая миленькая иллюстрация получилась. Так, и на сей раз уже действительно последняя, крайняя раскраска Instagirl. И здесь у меня раскрашена вот эта иллюстрация. Сухая пастель Мунга, ну и всякие разные карандаши. Эти самые полихромосы, пастельные Берлинга, ну и так далее. И, кстати говоря, в очередной раз совершила ошибку, взяв эти карандаши, потому что они всегда протекают на другую сторону, без воды, без всего. То есть вот пройдет где-то неделька, и эта девушка, увы, будет вся в пятнах. Вот, к сожалению, почему-то я не подумала об этом, а напрасно. Ну что ж, теперь вроде бы я все показала, что раскрасила. Ну а это видео я буду завершать. Если оно вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, заходите в Instagram 3 семерки, рыжая 3 восьмерки. Я благодарю вас за просмотр, желаю здоровья, настроения, вдохновения, уютных раскрашивательных вечеров. До скорой встречи. Пока-пока.